Шок У всіх болівальників саме такий стан: черговий програш поспіль, чергова поразка від головних конкурентів за місце у літі українського футболу. Зоряна виграла навіть у оболоні, яких у цій частині називають головними невдахами чемпіонату. Вітаю в ефірі Зоряний футбол. Увесь час з вами. Я Катерина Ракова. Сьогодні, як і завжди, багато цікавої інформації. Мені навіть соромно дивитись у очі кореспондентам. З таких слів розпочав свою прес-конференцію, виконуючи обов'язки головного тренера Зорім Юрій Вернедуб. Зрозуміти його можна, Ні самовіддача, ні бажання виграти у деяких гравців не було точно. І правий був теж новий керманич суперника у неділі у його команді. Виграш був потрібен більше. Початок гри був за номінальними господарями на 12 12-й хвилині. Ігор Березовський випустив м'яч з рук. Дмитро Хомчановський вразив порожні ворота. Однак ще у першому таймі гості міцно заволоділи ініціативою, але ніяк не могли вразити ворота Ігоря Шуховцева. Але не все так склалось, як гадалось. Героєм зустрічі став Григорій Баранець. Спочатку він використав паз зі своєї половини поля від брата і пробив у ближній кутворіт. Невдовзі вже Сергій Сібіряков пробив у стійку. А на добиванні зіграв той же баранець. один тепер між. двома аутсайдерам залишлась разница лишь в 1 Все еще на користь Зори. Я мог предположить все, но что команда сыграет именно так у меня даже и мысли не было. Поэтому еще раз приношу свои извинения. Надеюсь, что это поправимо. Единственное, будем разговаривать. Я думаю, что с очень многими футболистами нужно просто прощаться и проводить по новому селекцию, потому что есть очень много футболистов, которые решили пересидеть в засаде в это тяжелое время. Спасибо ребятам, они смогли перебороть себя, смогли переломить ход игры и Добитися желаемой победы, яка нам сьогодні потрібна була. А я думаю, ви со мною согласитесь, второй тайм ми повністю переіграли зарю. У заключному матчі 2011 року оболонь буде приймати Таврію, а Зоря зіграє у Донецьку з місцевим металургом. Оболонь з Луганська з двома перемогами молодіжний склад пивоварів попсував нерви дублю зорі. Підопічні Володимира Мікітіна не програвали вдома вже багато в матчів. Цього разу зазнали поразку, причому з рахунком 0-3. Останній домашній матч місцева молодь провела під акомпанемент мокрого снігу, через що власне саме поле більше нагадувало ковзанку. Але, як то кажуть, покриття для всіх однакове. Перфеманс від фанатів, що на початку матчу мав би підняти бойовий дух місцевого молодіжного складу. Болівальники чорнобілих сповна від.

Та підтримка не допомогла підопічним Володимира Мікікіна. Перший гол у ворота Андрія Полтавцева, який нарешті повернувся на поле після травми, залетів ще на десятій хвилині матчу. Моменти, щоб зрівняти рахунок, господарів поля були. Але спочатку удар Микити кислого парирував воротар, а потім Андрій Кохман пробив прямо у голкіпера. Зате оболонь, скориставшись помилкою захисників, подвоїла рахунок. А на додачу вже під кінцівку матчу забила і третій гол. Сложно пройти сезон піру часіпінату на дом дихання. хотелось бы сегодня последняя игра была, конечно, хотелось порадовать болельщиков, но не получилось. Нам противостояла, конечно, хорошая организованная команда, и мы знали об этом. Ну что, все просто. Они использовали те шансы, которые у них были, мы не использовали. Сейчас ребят, когда я зашел в раздевалку, они все, конечно, голову опустили. Я сказал, ничего страшного нет. Вот наоборот, сказал, что старались. И самое главное, и, и после игры я попросил, чтобы ну, они сами это делают. Подходят болельщикам, благодарят за сегодняшнюю и поддержку. А то, что проиграли, стало ничего страшного. А то, что в следующей игре у нас последняя игра, и она тоже очень важная. Не дивлячись на поразку, команда Володимира Мікікіна продовжує займати другу сходинку у турнірній таблиці. До того ж, по одному невдалому матчу, як то кажуть, не судять. Фанати чорнобілих як вдячність за результативну гру дубля у осінній частині чемпіонату та підтримку основної команди влаштувала виставку світлин. Свої роботи мали змогу показати і аматори, і справжні профі. Побачили виставку. І ми про емоції з фотокарток. Дивіться далі. Проходила во Львове выставка «Спорт и мы», куда я отправляла свои фотографии у наших ультрас, очень понравилось. И был разговор, почему бы нам такое не сделать. И, в принципе, вот с подачи ультрас мы решили сделать выставку ультрас, так как ультрасы всегда креативно поддерживают молодежный состав «Зари», всегда плакаты, интересные какие-то картинки, кричалки. Мы решили выставить вообще футболисты эмоции Яка за грум та можливість показати емоції. Луганські фотографи вирішили показати вболівальникам своє бачення гри мільйонів на світлинах гравці молодіжного та основного складу команди. Організатори кажуть, неважливо, коли зроблене фото. Головне емоції, які у той момент відчувають гравці. Фотографії молодіжного складу на виставці найбільше. Вболівальники кажуть, це подяка за гру. Одразу після тренування подивитись роботи завітали і самі винуватці свята. Поки основна команда готується до відповідальної гри, доблери діляться враженнями. Весь перший круг нас підтримували ребята, як как би бы ми ни грали, ну, все одно дуже зря, как бы, Сил передають емоції, особливо коли ну, результат дуже допомагає нам настроїтися. Ті, хто протягом усіх матчів підтримував команду, прийшли подивитися на себе. Кажуть, дівчат-організаторів підтримують, а ідеї для своїх перформансів беруть звідусіль. Современному футболу как раз этого и не хватает, потому что сейчас очень сильно влияют на результаты количество денег у клубов, легионеры. Приходят футболисты абсолютно чужие, которые приходят сюда зарабатывать деньги. Здесь, если мы посмотрим, то есть на всех фотографиях видно переизбыток эмоций у людей. Мне кажется, именно за это мы и любим футбол, и именно этого в футболе должно быть как можно больше. Виставка буде тривати у Луганському університеті імені Шевченко ще кілька днів. Дівчата, фотографи кажуть, певні світлини вже замовили фанати. Продовжувати таку традицію організатори збираються і далі, але додають, хочеться, щоб улюблена команда частіше посміхалась. Наразі вболівальники ладні пробачити їм багато чого. Адже ця команда поки єдина, хто продовжує радувати місцевих фанів. Підопічні Володимира Мікітіна у цій частині сезону показують чи не найкращу свою гру. Пані та панове, Сьогодні у нас у студії гравці молодіжного складу Луганської зорі. Артем Гордієнко та Здравствуйте, ребят. Здравствуйте. Ребята, Здравствуйте. ребята Здравствуйте. Ну в этом году, наверное, хочу сказати від лица всіх болельщиков за положительні емоції, за хорошую ігру і за собственно говорят, хорошую результату. год уже в команде. В прошлом году показывали, грубо говоря, кардинально другую игру. В этом году все изменилось в лучшую сторону. Что случилось в лучшем случае? Ну, как бы в том сезоне играл один состав, произошла ротация состава по сравнению с тем сезоном. мы как бы сыгрались более, ну, двое сборов прошли, как бы и это дало свой показатель такой хороший. Но тем не менее, ведь ушли сильные игроки из команды? Ну, омолодился в состав, правильно. И пришли новые, они более как наигран. Мы наиграли на сборах, состав наиграли и получилось, что подали результат. Ну, вы как более опытные учите молодежь? Да нет, для этого есть тренер. Ну да, конечно, если что-то нужно, то подсказываем, как бы мелочь такую. А в основном тренер все, он же решает. Ну, дедовщина в команде, можете же на прав на правах старших что-то подсказать, сказать. Нет, у нас такого нет. У нас Владимир Богдан сказал, что нет ни молодых, ни старых в команде. И мы считаем, что Дедовщины нет. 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 Я видела, как радуются игроки основного состава, когда играют с вами, победа. Да? Такого я не видела, даже когда они выигрывают игры с основой. У вас атмосфера какая-то другая в команде. Вот у вас очень эмоционально все происходит. Ну, не знаю, как бы мы них как бы не знаем как-то, но у нас как бы да, у нас радость на каждую игру, каждая победа, у нас радость, ну, болельщиков радом как бы сами рады, все довольны, как бы, может быть, это как бы. Потому что в каждой игре, когда ты выиграл одну игру, тебе хочется еще выиграть, ты выиграл вторую игру, и так каждый раз все больше, еще больше хочется выиграть, еще набрать больше очков, занять все-таки призовое место первое. Все такого не было, даже как бы в Луганске хочется как бы, сделать хоть первый раз. Аппетит приходит во время еды? Конечно. Но главная цель все-таки первое место, либо же, если смотреть реально на вещи, все-таки, э, ну, «Шахтер» более сильная команда? Не, конечно, мы стремимся к первому месту, как бы, ну, это и золото, как бы, очень приятно будет, ну, как бы основу к первому месту стремимся. Ну а лидеров боитесь? Вот ведь игру с Шахтером Донецкий-то проиграли, причем проиграли с крупным счетом. Лидеров боитесь, либо же просто тогда не хватило какого-то, может быть, психологического настроя? Ну, да, больше, наверное, психологического настроя. Ну, у нас в команде, наверное, никто не боится играть против любой команды. Нас так настраивает тренер, поэтому и мы сами так уже как бы более привыкли выигрывать. Привык, когда привыкаешь выигрывать, хочется выигрывать. Слушайте, Владимир Богданович какие-то волшебные слова говорит перед каждой игрой, что у вас такой боевой настрой. Нет, как бы все как бы подготавливают. Просто это начинается, вот игра закончилась, и мы с следующего дня уже готовимся как бы к другой игре. И поэтому как бы мы. И он, ну да, он настраивает, как бы, но ну, все отдаются, как бы, может быть это сказывается, скорее всего. А что он чаще всего говорит перед игрой? Какие такие есть за заветные, заветные слова. Потому что главное дисциплина на поле. И много зависит от дисциплины. То, что мы команда. Да. И то, что говорит, мы команда. Последняя игра была против Абалони, проиграли, пропустили три мяча. Э, говорили о том, что скользкое поле всему виной. Но грубо говоря, покрытие это для всех одно. Что случилось? Почему вот э, ответственной игре Абалони собственно говоря, на третьем месте, почему проиграли? Ну получилось, что просто как бы из-за поля мы как бы даже должны были больше прыгнуть. Мы раньше тренировались, но просто мы даже как бы нельзя это объяснить. Ну, тренер сказал, что как, как бы из-за того, что на одном дыхании нельзя провести чемпионат, говорит, бывают и спады, говорит, должны быть, это, говорит, такое бывает, говорит, бывают такие игры, что даже, говорит, все пролетает и погода, и все остальное. Ваше мнение? Не, ну, тоже как бы, да, мы, конечно, должны были быстрее адаптироваться в поле, поскольку мы раньше мы тренируемся. Ну, да, скорее всего, ну, даже не знаю, как бы, ну, да, погода вот это вот, внесла свои коррективы, как бы, ну, скользко такие, ну. Нелепые голы были, конечно. Ну, на поле скандалите, вот если игру проигрываете, вину на кого-то перекладываете или каждый, каждый виноват по-своему? Нет, команда виновата. Команда же проигрывает, как бы. Команда выигрывает, и проигрывает. Конечно, даже если индивидуально кто-то ошибается, ну, бывает же такое, но ну, все же, как бы, проигрывает команда, никто никому никаких упреков. Да, разбираем с тренером потом, но ну, все же делают выводы даже наоборот поддерживаем друг друга, даже если кто-то ошибся, лучше поддержать, чем напихать. Ребят, слушайте, к вам часто в команду отправляют игроков основного состава, да. Э, нельзя сказать, что они наиграны уже в команде, да, и тем не менее вот весьма неплохо смотрятся. Они выкладываются вот те, кто приходит с основной команды в дубль, выкладываются по полной программе. Либо же где-то замечаете, что ребята не дорабатывают, потому как, ну, все-таки звезды премьер-лиги. Не, mm. ну. Mm. Конечно, как бы выкладывается. Им же нужно доказывать тоже это, как бы, и же отправлять, чтобы они получали, допустим, игровую практику. Ну, поэтому, я думаю, они полностью выкладываются. Да, я тоже так считаю, что полностью выкладываются. В этом году вверху турнирной таблицы молодежного первенства находятся команды, основные составы которых плетутся вообще внизу турнирной таблицы. То есть вы на втором месте, Заря на втором месте, но снизу. Даже Абалонь на третьем месте, но Абалонь основной состав на последнем месте. В чем, вот, в чем причина этого? Для себя не разбирались? Это просто стечение обстоятельств, как бы так получается. Здесь ничего такого нет Серьезно, Ну, там не знаю даже, как это объяснить. Просто свечение оставить. Ну, возможно, как бы состав уже наигранный у этих команд больше. Вот, как я говорил, у нас второй сезон мы вместе. И поэтому, я думаю, у Абалонию той же и у Мариуполя а также состав наигран уже второй год. Как бы. Поэтому, я думаю, показатели такие высокие. Ну, к вам ведь тоже пришли новые игроки. Ну, они же пришли уже, получается, чуть позже, как бы. Практически год. Да, мы уже год как бы. Там может один человек, два вот, пришли, ну, за полгода. А так команда уже как бы год мы вместе и за год как бы уже набрали форму такую. Ну вот берут игроков из других городов, да, не воспитанников да. Луганской школы. Не обидно, что местную школу так обделяют. Неужели у нас нет талантов таких футбольных? Вы ведь тоже общаетесь. Думаю, ваши друзья учатся в футбольных школах. Неужели уровень не дотягивает до уровня молодежных команд? Ну, не нам решать, как бы мы не знаем, как. Я думаю, не нам решать, это а тренерством штабу виднее, кто сильнее, кто слабее. Нам просто мы должны играть, показывать игру. А там местные, не местные, мы должны быть командой должны быть все сплоченные, хоть, хоть, он будет со Львова, хоть откуда угодно, с любого города. Тем не менее, вы воспитанники местной школы футбола, ну, да? да? да. насколько хороший старт он дает? Кто вас тренировал и насколько вот хороший старт дает местная Луганская школа футбола? Мы учились в Луганском спортинтернате, в ФК. Нас тренировал Федюченко Николай Николаевич. Как бы у нас тоже была дисциплина, все как бы с самого, как только нас набрали, само самого матча, все было под контролем, под строгим. Ну и как бы очень приятно было с ним работать. Ну, если бы это говорить о дисциплине вне поля, молодости, многие сейчас говорят о том, что у футболистов не столь хорошее отношение к дисциплине и режиму, как было в то время. Это правда говорят? Это я думаю, нет. Наверное. Это как бы просто сейчас, ну, ну, мы как бы, ну, как мы режиме нормально все, тоже. если бы мы не режимили, я думаю, нас боже, как бы уже давно узнали об этом или еще что-то. Не, ну, как бы, тренера, на ну, что напихали там. Mm -hmm. Как бы каждый человек, это ж, ну, каждому футболисту это свое нужно, он же за собой следит. Его уже никто не будет заставлять. Если он хочет играть, он будет составлять режим. Не хочет, я думаю, он просто не будет, и все. Сейчас очень большой наплыв молодых ребят в футбольной школе. Как думаете, возможно, их привлекают в футболе все-таки то, что платят сейчас немаленькие деньги, скажем так, да. Но понимают ли они, что это ежедневный тяжелый, упорный труд? Я думаю, понимают. Потому что, ну, как бы за такие деньги надо трудиться, работать и упорно, упорно работать, можно так сказать. Но у вас в команде были примеры, когда ребята почувствовали себя футбольными звездами, перестали какие-то требовать от себя очень большой работы и, собственно говоря, потухли, о них сейчас уже никто не вспоминает, хотя они в свое время подавали большие надежды? Думаю, нет, как бы, Владимир Иванович такого не допускает, как бы, Он все держит под самым контролем, поэтому... Пытается поговорить один на один, даже если он что-то уже похоже на звездную болезнь, как говорит. И я думаю, он пресекает. Пытается. А в чем, в чем проявляется вот эта вот звездная болезнь, на ваш взгляд? В чем она? Ну, возможно, как бы ну, немножко дает слабинку как бы в некоторых моментах. Он не идет до конца в борьбу, там, не добегает, там, пару метров не добежал. На тренировке, если на тренировке не добежал, то и в игре если он тоже не добежит. У вас было такое? Ну, mm -hmm. если уж откровенно говорить. Ну, Не, я, мы, ну. мы же говорим, как бы было, ну как бы это совсем Вовремя немножко. Да, как лет, было, так сказать. Тренера за этим следят, им же виднее, они как бы все под всем контролем держат. В этом году начали подключать э, ребят из Добеля к основной команде. Ваня Петрак, Саша Батищев, Паша Мягков. Вы в себе чувствуете силы, что сможете помочь основной команде? Все-таки у вас уже немалый опыт игры. Ну, это не нам решать, я тренеру первой команды. И он смотрит, входит на наши игры. И мы решать, подходим мы или нет. Ну, я думаю, и мы готовы в любой момент, если нас позовут, тогда в любой момент все, что можем, мы покажем. И будем, у нас будет огромное желание доказать, что мы тоже не хуже кого-то. Но верите, вот верите в себя, потому что, говорят, если мало опыта, то в премьер-лиге, грубо говоря, делать еще нечего. Нужен опыт. Но опыт же как бы со временем приходит. Как-то надо начинать играть как бы, постепенно. Понятно, что сразу, сразу очень тяжело, но все же, как бы если по чуть-чуть допустим будет подпускать, как ну, вот как наших ребят, как бы я думаю, все будет нормально. Поэтому. Я знаю, одно время вы тоже тренировались с основой, но потом все-таки обратно вернулись в молодежный состав. Что случилось? Что говорили тренера? Почему не подошли для основной команды? Ну, наверное, не подходим. Как бы, наверное, слабые, да? для тренеров. Ну, не знаю, нам ничего, ничего толком не объяснили, зачем мы. Ну, как бы я думаю, просто сказали, ну, может быть, еще чуть-чуть рано, нужно еще поработать как бы над собой. И все. Это и на это самооценку нет. не влияет вот то, что сначала вы взяли, потом обратно перевели? Ну, ну с... сначала было как бы обидно, но потом нам тренер объяснил, Владимир Богданович объяснил, что как бы здесь нечего расстраиваться, работать еще больше, Значит, вот вы там не подошли по каким-то причинам, вот работайте над тему, а не получается. И попадете обратно. Больше стимул просто, получается, вернуться туда. Да. То есть обида подстегивает. Конечно. Да. Ну, не доказать, обида, что, как бы, доказать, что не ошиблись, и попасть да. туда-обратно. У вас года три, вы, наверное, уже в молодежном составе, я права, играете, да? да? Были ли предложения от других команд? Возможно, первая лига, вторая лига, другие города были? Нет ну, не, не было предложений. Но вы бы хотели переехать вот в другой город, попробовать себя, допустим, в первой лиге? Потому что все-таки, что бы там ни говорили, но уровень взрослого футбола он немного отличается. Да, ну, хотелось бы доказать, как бы, наоборот, Луганской заре, что мы нужны здесь, а не уходить куда-то. Хочется больше здесь, как бы, потому что это родной город, родной город для нас. Вот это местной команды. Да. Но в будущем себя, видите, в основном составе нужны ли местные футболисты Луганской зари? потому что тренера-хотят результат здесь и сейчас. Ну, да. Конечно, нужны. Команда ж Луганская, а не какая-то другая. Как, как без луганских игроков надо Каких-то каких игроков надо же. Думаю, сейчас все болельщики в душе аплодируют, просто что местные таланты хотят остаться в городе Луганске. Поговорим о вашем тренере. Сейчас многие говорят о феномене просто Владимира Микитина. Говорят, что он потрясающий психолог, потрясающий может настраивать на игру. Вы уже об этом говорили. Что в нем такого, что игроки беспрекословно его слушаются? Я слышу не от вас, от первых, что самый главный авторитет для них – это тренер, что, собственно говоря, должно быть так в команде. Ну, он как бы держит все под своим контролем, как бы никаких ну, до каждой мелочи все он как бы все в его руках. Никто никаких вольностей не может себе позволить. Все его как бы уважают. Как бы, ну, возможно, У него как... дисциплина просто должна сделать будет. эту дисциплину, и как бы мы этого мы этого придерживаемся. Конечно. А если в команде кто-то нарушает дисциплину, наказание серьезное? Да, да. Штраф либо же? Ну, доходит до Раз штрафа. Не? Ну как бы когда как можем, может поговорить, объяснить может оштрафовать. Как вы посчитаете, нужно? Ребята, вам желаю только удачи. Спасибо, что нашли время, спасибо, что пришли. Удачи на последней игре. Я думаю, главное верить в свои силы и уверена на новом стадионе «Авангард». Мы увидим еще вас в игре. Підтримати свою команду до Донецьку відправляться і луганські фанати. Їм я бажаю терпіння та власне виправдання сподівань. На цьому все зустрінемось рівно за тиждень. З вами була я, Катерина Ракова. Пам'ятайте, футбол це не тільки гра та перемоги.